Привет. Привет! Привет. Привет, привет! Ну что, зайчик, сегодня мы что с тобой? Открыли коробку с новой игрой «Черепаха». Да, набор Play-Doh. И что мы будем с тобой делать? Это черепаха, вот какая-то инструкция еще выпала, да? Такая вот гармошка, смотри, какая гармошка. Я играю на гармошке у прохожих на виду. Итак, давай, что у нас там в комплекте? Шла черепаха и пластилин, да? Ну, мы отдельно еще купили упаковочку с пластилинами. О, ты уже начал работать? Класс! Это что, какие-то колбаски вылезли? Да, смотри, какие-то колбаски получились. А это черепаха, это как пресс идет, да? Вот надо, вот давай я тебе, давай покажем, что нужно вот сюда вот засовывать пластилин. Ты что, хочешь открывать? Вот, нажимай, сыночек, нажимай. И вылазят колбаски. Классно. Но здесь еще много других форм. Получается, что черепаха, она вращается, и можно поменять режим. Вот, поменять режим. Давай мы посмотрим. Значит, один мы уже попробовали, да? Давай другой. Какой ты хочешь пластилин достать? Какого цвета? Это какой цвет? Ну, говори, какой цвет? Ну, ты же знаешь, говори. Ну, какой это цвет? Нажимай на черепаху. И что у нас? Ой, смотри, какие-то полезли макарошки. Ты видишь? Если сильно прижать, видно, что лезут макарошки. Мама. Смотри, а если мы теперь возьмем вот эти макароны и черепахе поставим на голову, у нас получилась черепаха с волосами. Смотри, какая миленькая. Это корона. Это что? Корона. Это корона? Да. Ну пусть будет корона, договорились. Да? Какой пластилин мы возьмем с тобой? Какого цвета? Это какой? Фиолетовый? Ну, так ты же знаешь цвета. Почему ты не зубками нельзя открывать? Не будем. Вот. Тут уже, как вы посмотрели, да, вот много всяких вот разных режимов. Черепаху можно крутить и выдавливать разные фигуры. Вот, но здесь еще есть формочка с лягушкой, рыбкой, вот стрекоза на лапке, божья коровка, улитка и еще какой-то жук непонятный. Так что здесь работа и работа. А вот под панцирем у черепахи спряталась формочка для маленькой черепашки. Вот так вот ее можно сделать. Вот, зажимаем. Вот. И получилась вот такая вот маленькая красивая черепашка. А Гоша, пока... Ты пирамиду построил? Да. Классно, такая высокая. Бульк. И упала. Бубух и упала. Мама. Давай. Так что мы будем с тобой? Будем лепить маленькие черепашки? Да. Давай. Я пока поиграем. У прохожих на виду. Играй на гармошке. Как играть на гармошке? Ты себе корону делаешь? Да. Теперь пачка. Черепашка маленькая. Какая красивая маленькая черепашка. Прячется у мамы в панцире. Да? А Гоша будет делать маленькую черепашку? Да. Давай, а ну, Гоша, делай черепашку. Можно и так делать, прижимая, да? О, не получилось немножко. Смотри, вот мама тебе поможет. И вот получилось. Пачка. Черепашка. Ой, а давай мы с тобой, знаешь, кого лягушку сделаем? Давай? Да, давай. Давай. Давай это. Вот, смотри. Ой, ой-ой-ой. Вот такая вот лягушка. Смотри, она прыгает как живая. У мамы не сидит на руке. Вот такая вот. Кто это? Игрушка. Лягушка. Квак. Квакает и прыгает. Да? Давай ее посадим к нашим маленьким черепашкам, эту лягушку. Кого мы... Ой, голова отлетела. Кого мы еще будем лепить? Давай, зажимай. Полезла? Это опять камашочки. Опять? Макарошки? Давай. Да. Давай черным. Это какой цвет? Черный. Черный. А это какой цвет? Чикасный. Ну, почти розовый. Ой.
А это Зеленый. зеленый. А это Додый. желтый. А это Синий. синий. Ну вот видишь, ты знаешь все цвета. А сначала не хотел ничего говорить. Ты пирамидку построишь? Да. Так, мы поменяем режим. Будем что-то другое выдавливать. Ой. Другое. Давай сердце. Давай. Давай сердце. Сейчас мама попробует провернуть на сердце. Мама. Вот, смотри, какое сердце. Давай мы сейчас, смотри, соберем этот пластилин, который немножко раскрошился. Вот, засовывай, держи, вставляй. Так. И нажимать. И нажимать. Чтобы мы давай все. Еще? Еще чуть-чуть. Стоп, еще один кусочек. Смотри, у меня есть еще один кусочек. Назад верни, давай. Чтобы получилось большое сердце, давай. И нажимаем. О, это не сердце, это какая-то... Что это получилось? Колбаска? Да? Да. Колбаска какая-то получилась. Ну, оно в разрезе почти сердце. Черный открыть? Да. Зачем? Оно испортит нам зеленый цвет наш. Давай мы лучше, знаешь, какой откроем? Розовый. Давай? Давай, посмотрим, розовый откроем. Не, черный. Черный? Ну, давай черный откроем. Мы еще не доставали черный пластилин, да? Да. Да, не доставали. И что мы будем лепить с черного пластилина? Ох, смотри какой. Достаешь сам? Давай. Доставай. Не получается? Ты что, туда залепил зеленый? А, розовый залепил? Смотри, Ошка, если мы знаешь, что мы сделаем? Смотри, мы можем взять сделать два шарика. Будь здоров, будь здоров. Смотри, можем сделать два шарика. Вот так вот прилепить один. Смотри, прилепить второй. Взять еще немножко зеленого. А ну становись, встань посерединке. Смотри. И смотри, что у нас получилось. Чунечка. Смотрите, что получилось у нас. Гошка, что это? Чунечка. Солнышко. Мой лобик. Мой лобик. И на лобик? Да. И на лобик лепи. У нас получился такой инопланетянин. Да? Смешной смайлик такой. Не. Вот такая вот черепашка у нас. Вот такая вот. Да? Гошка любит ей очень играть. Фу. Гош, что ты делаешь? Мама, черного. Что черный? Застрял? Даже так. Ну ничего. Говори пока. Не бывает. Нет, пока. Не бывает. Нет, пока. Не бывает. Ну, Гоша, нет, пока. Не пока.